Всем привет! Рождественские новогодние праздники в Украине начинаются с 19 декабря, когда празднуется День Святого Николая. Это один из самых любимых и почитаемых святых в православии. И продолжается этот новогодний цикл до 19 января. Как раз сегодня 13 и вот в эту ночь будет то, что здесь называют Старый Новый год. Это опять же связано с изменениями в календаре и то, о чем я говорила в моем видео о Рождестве. И уже второй год подряд в Харьков приезжают люди со всей Украины, чтобы вместе петь, колядовать, прославлять Христа и почувствовать единение и дружбу всей страны. Тому що це традиції, які не треба забувати. Вона його і злюбила, всіх ангелів звеселила, Миколаю. Різдвом, щедрим вечором. Вертеп для українців, на вас буде, що це символізує? Це просто свято, там театралізована хода чи що? Це дуже давні такі театральні традиції, які дозволяли усі гострі соціальні теми винести на публіку. Тому що вертеп вже був не лише драма релігійного змісту, а там була можливість додати таку народну драму. Саме за це наш народ дуже полюбляв такі от вистави і шукав в них щось актуальне. Сьогодні якраз думаю, що відродження цієї традиції пов'язано з тим, що дійсність така, що вона завжди дозволяє реагувати на неї таким чином. Запала,
Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, рідна земле, Син Божий народився. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зерниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, тихим сні. Тиха ноць, święta noc, pokój niesie ludziom się, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta na dzieciątka sny, na dzieciątka sny. Zacznij dziecino, święte dziecię, tyś nam pociechą na tym świecie. Zmrużą się na swoje, tysięcze moje, modlitwa moja niech uświecie. Znieś rączkę swoją, błogosław nam, cały swe życie dziś Tobie dam. Zmrużą się na swoje, tysięcze moje, modlitwa moja niech uświecie. Maryja, Panna dzieciętko piastuje, i Józef święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi nas, o swobodzie anieli grają króle, witają pasterze, śpiewają, pętlem prawienkają, cuda ogłaszają. Nowa radość stała, jaka nebu ładna, szczenię męki Ukrainy, miłoja ni sława, sława iście przyjdzie i mohutnia bude, jak rozwiąże mrozi puta, стануть winni ludy. Сегодня здесь участники не только из Украины, но также из украинской диаспоры в Америке. Харьков объединяет людей. Только из Украины, но и со всего мира. Гей, дай Боже, напечем хліба, як даси гречки на варенички. Гей, дай Боже, на варенички. Як даси вікса, вже щедрівка вся. Гей, дай Боже, вже щедрівка вся. Вечір добрий. Фестиваль проходит уже второй год подряд. Он объединяет людей из разных уголков Украины, и они коледуют не только
не только в центре города, не только на центральных улицах города, но также они приходят в госпитали, в различные учреждения и даже возле супермаркетов. Бог Создатель всего мира, всего мира, всего света. Учи деток сказать миру. Сегодня 14 января. Наконец-то уже окончательно наступил Новый год по всем календарям. И сегодня состоится всеукраинская акция, когда люди из разных регионов Украины все вместе будут петь одну из самых старинных колядок. Чтобы не забыть, у меня есть слова. Наконец-то солнышко, поэтому немного теплее, чем вчера. И да, сегодня день рождения моего папы. Пап, если ты когда-нибудь будешь смотреть мои видео, то услышишь еще раз, что я тебя очень люблю. Иисус родился. Бажаю вам здоров'я, щастя всім, любові, добра. З Новим роком, з новим щастям! Може, хоч пройдемося.